Кто самый богатый в Казахстане? В списке журнала Forbes всего несколько имен казахских нуворишей. Машкевич, Кулебаев, Утимуратов. Президента Казахстана среди них нет. Но спросите людей, знающих, и вам скажут, нет богаче Назарбаева. Сегодня капитал Нурсултана Назарбаева в мире оценивается, по словам этих экспертов, порядка 36 миллиардов долларов. Это личный. Как Назарбаев сделал себе свое состояние? В интервью Виктора Храпунова телеканалу К+.